Здравствуйте, дорогие друзья! С Новым годом! В этот холодный январский вечер хотелось бы вспомнить лето. 140 солн закат пылал, в июль катилось лето, была жара. Жара плыла, на даче было это. Пригорок Пушкина горбил акуловой горою, а низ горы деревни был, кривился крыш корою. А за деревнею дыра, и в ту дыру, наверное, спускалось солнце каждый раз, медленно и верно. А завтра снова мир залить, вставало солнце ало, и день за днем ужасно злить меня вот это стало. И так однажды разозлясь, что в страхе все поблекло, упор я крикнул солнцу: «Слазь! Довольно шляться в пекло!» Я крикнул солнцу: «Дармоед! Занежен в облака ты! А тут не знай ни зим, ни лет! Сиди, рисуй плакаты!» Я крикнул солнцу: «Погоди! Послушай, Златолоба! Чем так без дела заходить? Ко мне в ночай зашло бы! Что я наделал? Я погиб! Ко мне по доброй воле! Само, раскинув луч шаги, шагает солнце в поле. Хочу испуг не показать, и ретирую садом. Уже саду его глаза, уже проходит садом. В окошке, в двери, в щель войдя, валилось солнце масса, валилось, дух переведя, заговорила басом: «Ты гоню обратные огни, впервые сотворения. Ты звал меня? Чьи гони? Гони, поэт, творение!» Слезая из глаз у самого, жара с ума сводила. Но я ему на самовар: «Ну что ж, садись, светило!» Черт дернул дерзости мои, орать ему сконфужен. Я сел на уголок скамьи, боюсь, не вышло б хуже. Но странное и солнце ясь струилось, постепенно забыв, сижу разговорясь, светило постепенно. Про то, про это говорю, что тебе заело роста. Ну ладно, не горюй, смотри на вещи просто. А мне-то думаешь, светить легко? Пойди попробуй. А вот идешь, взялось идти, идешь и светишь в оба. Болтали так до темноты, до бывшей ночи, то есть. Какая тьма уж тут, на ты мы с ним совсем освоились. И скоро дружбы не тая, бью по плечу его я, а солнце тоже, ты да я, нас, товарищ, двое. Пойдем, поэт, взорлим, споем у мира в сером хламе. Я буду солнце лить свое, а ты свое стихами. Стена теней, ночей тюрьма под солнцем с волкой пала. Стихов и света кутерьма, сияй во что попало. Устанет то и хочет ночь прилечь тупая сонница. Вдруг я во всю святаю мочь, и снова день трезвонится. Светить всегда, светить везде, до дней последних донца. Светить и никаких гвоздей. Вот лозунг мой и солнца. Владимир Владимирович Маяковский.